Михаил Кравчука. Я постоянно меняет, включая воду, все содержание, даже во время пробежания отрубел, вода обязательно меняется химический состав. Вот. Так вот, и когда они пришли, вот мы хотим встретиться и так далее. Михаил говорит, хорошо, у вас есть заплатить за эту работу? Нету. То есть деньги разворовали. Потом я это сделал работу. Вот. А потом так, мы выполнили задачу. Все прекрасно, да? Да. Не потому, что мне деньги, потому что я как раз на встрече буду говорить, что пока паразитская система контролирует, нельзя ничего давать на руку паразитам делать. Это будет использовать себя. А вот финансы, нам организации нужны финансы, правильно? Вот, наша организация нужны финансы, правильно? Вот. Сейчас я прав. Да. Вот. И эти финансы получат. Все будет хорошо, не волнуйтесь. Секундочку. Это немножко нервы. Так, секундочку. Нервы. Да, секундочку. Вдох носом. Так, секундочку. Так, успокойтесь, успокойтесь. Носом вдох. Успокойтесь. Это когда прилипает лист, это жутко тяжело. Так. Отец, немножко спокойнее, глубже дыхание такое. Так, наезжайте. Вот после кашля постарайтесь глубоко вдохнуть. Вот. Так, вот так. Вот так глубоко. Вот так. Вот так. Ничего. Вот так. Вот, я говорю, вылежать надо, належать. Сейчас посидите немножечко, сейчас все хорошо. Водичка, видите, Стека. Влепиха. Смещает нормально. Там влепиха хорошо. А влепиха попить? Может. Ну все, хорошо. У меня есть чистая еще вода, если хотите. Нет, сейчас влепиха это хорошо будет. Хорошо. Да. Это когда слизь собирает, вот трахея залипает. И получается, что дыхание невозможно, получается кислородное голодание, человек начинает задыхаться, как без воздуха. Пока вот не пробьется, это очень тяжело. Спазм, да? Сейчас как? Это под связкой. Ну, не под связками, да, но застрял сгусток. Почему это надо было? Прошло, уходить. Ну, то, что не нужно уходить на чего. Да? Да. Весь мусор стал уходить на держи. Ай-яй-яй. Да. Все хорошо. Очистка легких. Уже легкие еще не полностью очистились. Просто грипп, последний грипп бьет по легким очень сильно. Так что кто поймал его, знает об этом, да? И нужно вычищать. Ну вот, все нормально. Главное, панике не поддаваться, а главное спасаться. Так, все, в порядке, да? Немножко посидите, да? Все, пока вопросов нет, ничего, это правильное дело. Какие вопросы еще пока есть, пока ты все? Надеюсь, всем понятно, все ясно. Какие-то вопросы, недоразумения, недосказы, что есть, все пока чисто ясно. Вот мы должны добиваться, чтобы вот не было вот такого, знаете, противодействия, не было упирания рогом, потому что нам не нужно упираться рогом друг с другом, а нужно упирать рогами вместе против всех остальных протоков. Вот и все. Врагов, которых предостаточно. Вот я вижу, вот и наша задача. Вот, рог крепкий. Чего? Присоединяйтесь. Ой, Николай. Рог крепкий. У кого кто? Рог. Еще. Не, упираться рогом, понятие есть такое, понимаете? Шутка моя жизнь. Заговорил. Вот видите, сразу заговорили. Видите, как быстро слышите, что вы говорите. Хорошо, я всем признателен, что вы пришли сегодня.